Как много в этом мире красоты, которой часто мы не замечаем. Все потому, что каждый день встречаем уже давно знакомые черты. Есть на земле огромный дом под крышей голубой. Живут в нем солнце, дождь и гром, лес и морской прибой. Живут в нем птицы, цветы, веселый звон ручья. Живешь в том светлом доме ты и все твои друзья. Куда б дороги не вели, всегда ты будешь в нем. Природою родной земли зовется этот дом. А сейчас мы вам расскажем, как природу охранять, сказку новую покажем, чтобы правила все знать. Мы спектакль свой начинаем. Зритель, заходи скорей. В нашу сказку приглашаем всех и взрослых, и детей. Где ты, солнышко, проснись? Где ты, скворушка, вернись? Сыпать снег, зима устала, кап-кап-кап, весна настала. Идет, матушка, весна, отворяйте ворота. 1 март пришел, белый снег сошел, а за ним апрель отворил окно и дверь. Каждый здесь открыл весну, на полянку вышел и увидел бычок, и капель услышал. И услышал, как в лесу распевают птицы. Это музыка весны, как же не восхититься? Засвистели
мой задор. Я в беседах очень краток, а в решениях очень скоро. В любую минуту и в стужу, и в зной посею смуту и буду такой. Я здесь и не здесь, я везде и нигде. На суше, на море, в пустыне, в огне. Посмотрите на меня, я ведь зло в природе. Я и в речке, и в пруду, и в болоте тоже. За звезд водоем человек беспечен. Погибает все живое, но что не вечно. Скоро, если захочу, весь свет белый проглочу. Вот и свет у вас погас. Наступил уж горький час. Да, я такой, ведь я злодей. Хочу повелевать все бедные всей. Растекайтесь пятна нефти по морским простоям. Задыхайтесь все вокруг. Гибнет все живое. Ребята, посмотрите, вмиг завяло все вокруг. Серым, скучным стало вдруг. Как злодея нам унять живое, надо все спасать. У нас же есть волшебное зеркало, которое нам весна подарила. Может, попробуем с ним посоветоваться. Может, оно укажет, как нам найти злодея и отыскать беспорядок. Свет мой, детка, ты скажи, да всю правду доложи. Где злодея нам найти, чтоб порядок навести? Выступайте по тропинке в дом к бабушке Еге. Попадешь, все расскажет, и куда идти покажет. Забралась на печку, повело подуха и сопит старуха, будто носу не нос, а насос. Глянь, тропиночка бежит. Ой, смотри, изба стоит. Избушка, повернись-ка ко мне передом, а к лесу задом. Что за мода у людей? Стали хуже дикарей. Будут мимо проходить, так начнут избу крутить. Убирайтесь по добру, выйду, уши надеру. Ну-ка, избушка, не ленись и обратно повернись. Стань-ка к лесу передом, а к ним задом. Готовится. Правильно, нечего не слушать. О, тот-то же. Молодец, хороший. Избушка, не ленись, нам лицом поворотись. Да что это такое? Ох, прекратите же шалить. Избу можно развалить. Крыша будто решето. Я хозяйка, а ли кто? Ты, бабуль, зачем так злишься? Напрасно кипятишься. Ага, а как вы попали-то сюда? Фу, сгинь, нечистая сила. Я вас сюда не пригласила. Колдуй, баба, колдуй, дед. Трое сбоку, ваших нет. Я фольклорный алимент. У меня есть документ. Вот, видели? Это мой документ. Захочу, смогу отсюда улететь в любой момент. Леший, быстро вылезай. Ну-ка, этих напугай.
будто не в себе. Вон и прыщик на губе. Ох, истратишь ты здоровья в экологической борьбе. Полно, бабка, я не хвор. Перестань вести ты вздор. Сама этих испугай, есть серьезный разговор. О, серьезный разговор. Да не надо нас пугать, дайте слово нам сказать. Раз пришли, так говорите. И от нас чего хотите? Да. Здравствуйте, бабушка Яга и Лера. Здравствуйте. Простите, что пришли к вам без приглашения. Но мы должны вам рассказать про беспорядок, который творит зло на планете. От него страдает все живое. Живое? Фу, ты нечистая сила. Да мы про это давно знаем. Ой, сами от этого страдаем. Вот вас-то и прогоняем отсюда. Думали, пришли вы беспорядок проводить. Ох, избушечка, избушечка, я все это знаю. Ой, сама этому не рада. Да вы не переживайте, я метлою потрясу, все закружится в лесу. На болото, к водяному, вмиг я вас перенесу. Ой, а ты, моя избушечка, поступай в чащу, да поджидай свою старушку, милая избушка. А мы с вами... А вы, мои милые колята, время не теряйте. Скорее ко мне подбегайте. Мы сейчас с вами полетим. Ох, я метлою потрясу. Все закружится в лесу. У-у-у. За мной, друзья, на болото к водяному. У-у-у. Я один, одиной, никто не водится со мной. Кругом зубанки, склянки, бумажки, в общем мусор. Фу, какая гадость! Эх! Жизнь моя жестянка, а выиграл богато. Живу я как богатка. А мне летать, а мне летать, а мне летать, охота. Ой, какой кошмар! Ой, Здравствуй, друг Маруся. мой водяной! Привет, Ой, дорогая, привет! давно не виделись с Да, тобой. настроения-то у меня совсем нет. Да подожди ты, Вон. хороша ли, плоха ли весть? Докладайте все как есть. Ой, плохая весть. Плохая у тебя? Очень Ой, плохая. лучше горькая, но правда, чем приятная, но лесть. Это правда, правда. Ага. Но вот говорят же, что Ага. нечистая мы сила, а мы-то самая чистая. да, Лешенька. Скажи, да, Да. мы чистая, мы же, Да. мы же охраняем нашу природу Охраняем. от всяких злых людей. Ага. Вон, видишь, что наделали-то, вон, Ой, от браконьеров. ой, Ты понимаешь, голова-то болит у меня. Понимаю. Болит. Лягушки-то на моем болоте митингуют. Ох, митингую. Да чистой воды просят. А где я ее возьму-то? Да, где? Вот Нет. где? Вот где вот взять тебе? Вот посмотри, что чистую? творится. нет. Вот, видишь, О. видишь? Правду говорю. Ой, Лепчика. Вот, Ой, вот смотрите, кто дорогая? смотрите, вот. Видели? Ох, Что делается? я вижу. Посмотрите-ка, с плакатами вышли. Митингуют. Озеро – наш дом. Не загрязняйте водоемы. Мы за чистую воду. Вот так вот. Ой, и мы тоже поддерживаем вас,
лягушки, вы поддерживаете? Поддерживаете! Да? И мы тоже ветеркуем. Ветеркуем! Чистой воды-то нет. Нету! Где она возьмется? Да посмотри, что там Ой, творится. мама дорогая! Посмотри. Посмотрите! Это ж ужас. Ужас! Бутылки, Да, бумажки, да! банки. Ой, не говори, водяной! Рыбы нет еще даже. Рыбы нет! Ужас. Люди под орех разделали нашу природу. Скоро одна мусорная куча здесь будет. да? Ой-ой-ой, что ж делать-то будем? Да не знаю, я иногда встану у окна, не спится, встану у окна да плачу. Ой, да я волнуюсь о природе. Ты понимаешь, Баба-Яга, ты понимаешь, приходят сюда люди, да Приходят. костры в озеро жгут, Еще и костры жгут. а потом мусор-то в озеро бросают. А что же делать-то мне? Да, Лешенька, ты же знаешь? Знаешь. А лягушки, вот которые только что тут были, они же у меня раньше здесь жили. Да. А сейчас-то их нет. Ушли. Ушли. Как скучно. Скучно тебе, милая. Не зря такие заунывные песни поешь. Да не то слово. Ой, Да плачь что делается-то? Ой, беда. Расстраивайся, водяной. Мы тебе сейчас с ребятами поможем. О, помогут? Правда. Да, они такие. Я один-то не справлюсь совсем. А мы поможем. Помогите лягушек-подружек вернуть. Эй, лесные звери, птицы, вы хотите потрудиться? Выходите, выходите. Да, сейчас они быстро все приберут. О, видишь? Сейчас. Ой, бабушка, не вот быстрее сейчас все приберут. Ой, я вас это не давайте, давайте. Ай, да молодцы. Он еще маленький остался. Ну говори, говори. Как трогательно. Молодцы-то вы. Давай-ка. Ох, вот сколько. Ребята, посмотрите, как красиво теперь на озере стало. Видите? Красиво. И лилии цветут. Лягушата! Где вы? Лягушата, где вы? Идите порадуйтесь. Это они ко мне возвращаются. Да-да. Ой, мои подружки. Песенку послушать, картине в тишине. Жила-была лягушка с гитарой на спине. Хотя она умела играть не лучше всех, но песенка имела всегда большой успех. Ква-ква, простая песенка. Ква-ква, всем очень нравится. Любим недаром песенку, хоть смешных, веселых лягушат. Однако из лягушата бьет дождик проливной, но пляшут лягушата на почтовый день Минской. И желтые пушинки на озере растут, и песенкой смешинкой там лилии цветут. Ква-ква, простая песенка. Ква-ква, всем очень нравится. Любим недаром песенку о смешных, веселых лягушат. Хлопаем лягушкам, они вернулись на озеро. Ой, спасибо вам, и колята, зверята, ребята.
Спасли мое озеро, да какую красоту-то сделали. Красота! Теперь буду здесь жить, не Она тужить. что на этом озере стала, но нельзя забывать о беспорядке. Рассмотрим, куда нам следовать дальше. О, посмотрим. А я уж пойду. А ты давай, иди. Пойду. Светлое зеркальце скажи, да всю правду доложи, где беспорядок нам найти, что порядок навести. На полянку вы спешите, ей, ребята, помогите. Не переживайте. Вот мой документ. Я метлою потрясу, все закружится в лесу. На волшебную полянку я вас мигом отнесу. Готовы? Ох, ох, и Я мусорная куча, я выросла в лесу. Я грязная, пахучая, микробы я несу. Была в лесу поляна у чистого ручья, ну а теперь помойка, и она моя. Ну а теперь помойка, и она моя. Когда на поляну люди приехали, много вкусняток разных они привезли. Быстро срубили ветки и развели костер. Потом и грохотала музыка, и жарился шашлык, и поедались вкусности гостями в тот же миг. Ну а потом все быстренько в машину прямо прыг, и на полянке чистенькой я появилась миг. И на полянке чистенькой я появилась миг. Вот я теперь хозяйка на этой поляне тут. Жду, что еще мне люди мусора привезут. Люди, несите банки, фантики, а конфет, да-да. Мы будем лес наш украшать, нигде нет. Давайте будем поднимать здесь мой авторитет. Я стану еще больше, и если захочу, то скоро, очень скоро я лес весь захвачу. То очень скоро, очень я лес весь захвачу. Ой, ну красота-то какая! Эх, ай, посмотрите! Ой, и еще сюда! Ой, что-то я устала. Надо мне отдохнуть. Ой, пенечек взял отдохнуть. Ой. Ой, красота! Красота! Что случилось с поляной? Я бабушка поляна, была я красивой, была пригожей, стала сама на себя не похожей. Траву всю помяли, кусты поломали, и мусор повсюду на мне разбросали. Березку на дрова срубили, вот, а елочку пушистую срубили в Новый год. Как мне больно, как мне больно. Была я полянка, а стала помойка. Эй, лесные звери, птицы, выходите потрудиться. Ну, сейчас найдем. Или поможем. Сейчас.
Маша! Посмотрите, какая поляна чистая стала. От радости душа поет. А давайте мы с вами тоже исполним песню. Красивую песню. Солнышко веселое, золотыми ручейками, над садами и над селами, над полями и лугами. Идут дневные дождики, светят радуги цветные, здесь простые подорожники, с детства самые родные, здесь простые подорожники, с детства самые родные. Тополиные порошицы закружились на опушке, и рассыпались порощицы, земляничные веснушки. Здесь идут дневные дождики, светят радуги цветные, здесь простые подорожники, с детства самые родные, здесь простые подорожники, с детства самые родные. Хорошо на полянке стало, но нельзя забывать о беспорядке. Посмотрим, куда же нас следовать дальше. Давайте посмотрим, где твое волшебное зеркальце. Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Где беспорядок нам найти, что порядок навести? Вы на речку поспешите, и порядок наведите. И не бойтесь строгих мер, спешите на речку браконьер. Да, нам будет легко. Лететь на речку далеко. Но я метлою поверчу, все закружится в лесу. И на речку я вас мигом вот сейчас перенесу. Все крепче! За мной, за мной! Взяла свой рюкзак скорее, да и ты, что повкуснее. Если выпадет улов, судя окуньков. Вот и речка. Красота. Как красиво и быстра. Как красиво заплескалась. Сеть поставить не осталось. Я закину сети. Вот здесь. Тут уж точно рыбка есть. Вижу, сеть отрыгалась. Рыбка знатная попалась. Красив, как серебро. Повезло так повезло. Всему тащить с собой. О, я в песке их здоровья. Осторожнее, осторожнее, приземляемся сейчас, приземляемся над речкой, над головой речкой, приземляемся.
тебе? Ну ты, Василий, браконьер. Подаешь дурной пример. Есть запрет ловить сетями. Распрощайся с карасями. Так, ну-ка, Мишенька, помоги, выпускай, выпускай всех карасей. Сетями ловить нельзя, тебе говорят. О, ой, карасик, ага. Мяу-мяу, кто ты такая, чтобы сети отнимать, рыбу здесь не давать? Ага, а ну как все будут рыбу ловить, даже взрослые и дети, тогда все рыбы пропадут на этой планете, правда же? Да, пропадут. Так много можно разве делать? Нельзя, переловят сюда раз. Ну-ка я тебе задам сейчас. Ох, давайте-ка мы ему. Сейчас зададим ему. О, старая стала. Как от злата отучать, а? Поймали? Поймали, молодцы. А вот как от злата его отучать, а? Ну ты, Васенька, нахал, иди сюда. Про экологию слыхал? Объясни мне, что за штука экология? Наука. Скажи мне, Лёш. Наука о природной красоте, о здоровье, о чистоте. Да. Эй, лесные звери, птицы! Выходите, песни, Слушайте, ребята, нам с наукой по пути, ведь прогресс не остановишь, и его не обойти. Но задуматься нам надо, когда жить до лучших дней, что земля существовала, и чтоб жизнь была на ней. И вот сейчас поем для вас, животворящий, чтоб источник раньше времени не гас, чтобы воздух был нам радость, нужно воду было пить. С экологией, конечно, очень надо всем дружить. И вот сейчас поем для вас, животворящий, чтоб источник раньше времени не гас, чтобы воздух был нам радость, нужно воду было пить. С экологией, конечно, очень надо всем дружить, всем дружить. Слушайте про экологию, как нужно с экологией дружить. Не телефон на вопиушки. Про экологию послушай. Без отказа не можно, без заводов никуда, но от них страдает очень наша внешняя среда. Это есть уж размышление, свой разломанный дом. Если не подсуетимся, тоже это все спасет. И вот сейчас поем для вас, животворящий, чтобы источник раньше времени не гас, чтобы воздух был нам радость, можно воду было пить. С экологией, конечно, очень надо всем дружить. И вот сейчас поем для вас, животворящий, чтобы источник раньше времени не гас, чтобы воздух был нам радость, можно воду было пить. С экологией, конечно, очень надо всем дружить, всем дружить. Ой, да научу я, научу. Добрым надо стать сперва. Вот где главные слова. Если будем к тому стремиться, чтоб нас любили и звери, и птицы, и доверяли повсюду нам, как самым верным своим друзьям. Давайте Будем дружить друг с другом, как птица с небом, как зверь